Илья, привет. О, Мария, привет, моя дорогая. Привет, как я рад тебя видеть. Я тоже. Как ты, моя дорогая? Oui, j'avais peur d'être. Oui, pareil, je Отлично pensais que выглядишь. tu restais- Ah Oui, je non. pensais que tu resterais plus longtemps. Ты прекрасно Bah non, выглядишь. non, parce qu'il y avait ça. Потому что ты d'accord. En fait, comme on m'avait dit que tu partais à Madrid, Привет. je pensais que tu restais longtemps. Bonjour. Bonjour. Ça va? Merci encore. Non, c'est bon. Non, c'est вот они мои. Привет. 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 Ah, je pense, hein? А, конечно, помню. Привет. Привет, Юрич. Bonjour, welcome everyone. Alors le 9 juillet 2023, le Conseil de Paris a adopté à l'unanimité la citoyenneté d'honneur pour vous, cher Ilya Yashin, et pour Oleg Orlov, alors que vous étiez toujours emprisonné par le régime du tyran Vladimir Poutine. Donc cette citoyenneté d'honneur, cher Ilya, est l'expression évidemment de notre soutien à ce combat d'opposants que vous avez commencé il y a bien longtemps, et notamment en tant que député municipal de Moscou dès 2017, et que vous poursuivez aujourd'hui en Europe et dans le monde. C'est un hommage à votre courage, à votre détermination, car en dénonçant publiquement les mensonges d'État et la guerre menée contre l'Ukraine, déjà 2 ans et demi que cette guerre dure, vous avez été condamné à de lourdes peines, et évidemment non pas pour avoir commis un crime, mais pour avoir simplement défendu les principes fondamentaux des droits humains et de la vérité. Votre emprisonnement est le symbole des atteintes inacceptables des libertés fondamentales en Russie. Je te le souhaite, cher Ilia, et tu peux compter sur notre soutien à toutes et à tous ici et partout en Europe. Je te souhaiterais que tu puisses bientôt, dans un avenir le plus proche possible, continuer et contribuer à construire cette Russie du futur, cette belle Russie du futur dont parlait Alexei Navalny. Vive la liberté, vive la République et vive Paris. Merci. Merci. Самое страшное в тюрьме – это изоляция и забытье. Тебе очень страшно, когда ты понимаешь, что про тебя забыли, и когда ты не ощущаешь поддержки. И письма политзаключенным, публикации про политзаключенных, и, конечно, внимание международного сообщества буквально помогает людям выживать в тюрьме. Поэтому я действительно очень вам благодарен и очень ценю ваше решение. Я ценю ваше решение еще и потому, что это шаг к преодолению той изоляции, которую Путин навязывает моей стране. Я гражданин России, я патриот России, все мои мысли о России. Но я помню, что я живу не только в России, но еще и в мире. Путин разрушает связи между Россией и Европой. Он строит заборы, возводит стены, изолирует мою страну. Я же хочу строить мостики, я хочу налаживать коммуникацию между Россией и странами свободного мира. Santé, une fois, c'est santé. Vive la France. Ah, vive la Russie libre! Oui, oui, cher. Я вернусь в Россию, как только у меня появится возможность. И это зависит не только от моей судьбы сейчас. Если бы это касалось только меня, я бы вернулся в Россию немедленно. Но мне ясно дали понять, что если я вернусь в Россию сейчас, больше никаких обменов не будет. Но все мои мысли и о моей родине, я хочу вернуться в Россию, я хочу работать в России, я хочу приносить ей пользу, я обязательно это сделаю.